Привет, друзья! Меня зовут Айша. Сегодня я буду делать кошелек для моих деньги. Не просто кошелек, но такие из бумаги. У нас не нашелся такой материал, чтобы для кошелька. И я использую вот такую бумагу. Вы можете большую взять, даже маленькую. И это очень хорошо. Я буду маленькую делать. Вот. Для этого у меня тут такая шкатулка. Мне делала подружка. И вот. Я хочу, чтобы это кошелек поместился сюда. Вот. Вот. У меня тут денег. $45. Кстати, я вам хотела рассказать, что у меня есть вторая серия. Не серия, просто видео. Но я хотела вам это снимать. У меня это уже у меня клей нету для этого. Для вот это сейчас, ребят. Вот такой наклейку. Это уже некрасивая. Я хочу, что она мне вник, мне вот так положила, а она уже не, тут нету уже клея. Вот. И ужасно. Но вам не буду снимать это видео. Итак, приступим. Для нам понадобится вот эта бумага, скотч, ножницы. И все. Еще нам понадобится вот эта шкатулка, чтобы примерить размер. Итак, приступим. Возьмем это. Скотч. И отклеиваем сюда. Вот. Получилось вот так. А теперь вторую. А теперь вторую. Еще делаем. Вот. Ну все. Вот такой у нас получилось внутри. А теперь положим деньги. Ну все. И здесь отклеиваем еще раз. Здесь немножко открыть.
сюда. Вот, немножко вышло сюда. И это уберем. Дальше сюда. Ой, ребята, скотч какой-то удобный стало. Вот. Ну все. Готово. Вот там мои деньги. И вот сама кошелек. А теперь я хочу, что у меня здесь маленький скотч был для закрывания. Вот и все. Вышло такое. И его можно вот так стереть, и все. Ну все, ребята. Вот. Там не выпадают деньги. Вот. Ну все. Теперь сюда положим деньги. И посмотрим. Смотрите, у нас какие смешные такие, красивые. И у меня такой конфетка холодок. Ну все, поместилось. Закрываем. Все. И вот это не забудьте. Это мое любимое. И все. Закончилось. Ребята, если вам это видео понравилось, и повторите от меня. И пишите мне комментарии. И здесь внизу, после видео, там стоит подписываться. И вы это кнопку, там колокольчик, вы колокольчик поставьте, пожалуйста. И ставьте лайки. Еще там внизу есть лайк и безлайк. И поставьте мне пальчики вверх. И подписывайтесь на мой канал. И всем пока! Пока-пока!